В этом видео показывается, как правильно установить обруч на деку. Первым делом собирается обруч. Он состоит из четырех секторов со штекерными соединениями. Сперва последовательно соберите все штекерные соединения. Положите собранный обруч на отверстие в деке. Убедитесь, что стяжная стропа на деке не затянута. Затем заверните край деки вокруг обруча изнутри наружу. После этого хорошо затяните стяжную стропу. Обведите стропу вокруг обруча. Зафиксируйте затяжку и спрячьте свободный конец стропы. Обруч установлен. Теперь установим юбку. Юбка фиксируется на обруче с помощью кольцевой резинки. Счастливого плавания!